І ще один різновид риболовлі фідером. Його ще називають супутником або годівницею. Ось така снасть із ємністю для прикорму та одним або декількома гачками. Принцип ловлі не складний, але свої тонкощі має. І найперше це співвідношення снасті із тестом прута. Фідерна снасть состоїть із фідерного удивища. Лучше використовувати універсальне з тестом 130. Фідерні катушки. Із леску ліску і шнур. противозакручиватель, грузило и поводок с крючком. На фидере стоит 70 граммов, так? Так. Угу. И тест прута у нас? тест идет 40-150. Угу. То есть это универсальный прут. Mm -hmm. Знаете, что во время рыболовли ваш фидер важитиме больше через прикорм. А еще снасти могут различаться за принципом и кількістю гачков. Это также важно во время рыболовли. Расскажите нам про гачки. Фидерные снасти зачастую используют один поводок с одним крючком. Это способствует меньше запутывания снасти. Поводок используют длиной от 10 сантиметров до полметра, а то и метр. Важливую роль в ловле фидером виде играет прикорм. На сегодняшний день очень много есть продают готовые прикормки. Точно так же можно и самому приготовить прикормку, используя пшено, перловку, макуху. Дополнительно применяют аттрактанты, которые придают аромат прикормку забиваем в отсек на вид что это делается? прикормка приманивает рыбу она создает аромат в воде ну и плюс кормовая база в точке лова соответственно когда рыба подойдет на прикормку она заметит нашу наживочку в данном случае червячка ну и произойдет у нас поклевка в чем уполагает секрет правильного закидания фидера После того, как мы насадили нашего червячка и забили отсек прикормкой, подтягиваем грузило под кончик удилища, что позволяет сделать более дальний и более точный заброс. Откидываем душку нашей катушки, прижимаем перед этим лесочку, отводим назад и делаем заброс. Наживили, закинули, лишилось чекати, поки клюне. Тут же розраховуйте на свою реакцію та інтенсивність клювання. Ні хвоста вам, ні луски. Клює.